Здравствуйте, дорогие друзья. Сегодня вторник. Добро пожаловать еще в очередной вторник. Сегодня я хочу вам оставить такое слово. Достижение – это результат желания. Или по-другому. Достижение-результат желания. Знаете, у всех нас есть желание. У кого же их нет? Желание у всех полно. Желание мы все много чего желаем, правда? Но почему-то мало чего достигаем. Много чего желаем. О, кто только не желает. Кто-то желает лететь в космос, кто-то желает машину иметь, кто-то Мерседес хочет ездить. Но у него нет. Почему зачастую у нас нет чего мы желаем? Это потому что мы не достигаем. У нас не хватает энергии, мы не выпускаем энергию достижения. То есть мы не стремимся, мы не пускаем в себя поиск того, что мы желаем. То есть желание одно недостаточно, чтобы достать нам результат. Одно желание не достает или не доставляет результат. Одно желание слабо, чтобы дать или доставить вам результат. Что тогда нужно добавить к желанию, чтобы иметь результат? К желанию нужно добавить достижение, то есть стремление. К желанию надо добавить еще и поиск. Вы должны усилия добавить к этому желанию, чтобы у вас был результат. Достижение. Вы должны достигать, у вас должна быть страсть достигать. Когда вы начинаете достигать того, чего вы желаете, тогда у вас будет результат. Вам нужно научиться достигать, стремиться к тому, чему вы желаете. Тогда вы сможете иметь и рассчитывать на какие-то результаты. Библия так и нам говорит. Есть такое письмо или такая книга в Библии, называется «Послание к евреям». Написано там, что вера же есть осуществление ожидаемого. Если ты чего-то ожидаешь, это твое желание. Но пока ты не начнешь его осуществлять, пока ты не начнешь достигать, это желание так и не состоится. Ты так и не дождешься. Братья и сестры, в этом новом году какие только желания у нас нет, правда? Ой-ой-ой, море. Я не знаю, как у вас, но люди, которые окружают меня, у них масса желаний. Но зачастую год за годом эти желания не сбиваются. Чего не сбиваются? Они не достигают, они не добавляют что-то своему желанию. Они не добавляют достижение, стремление к этим желаниям. Если мы хотим, чтобы наши желания с вами стали реальностью, нужно начинать поиск, нужно начинать достигать. И тогда вы увидите, что всему можно прийти, всего можно достигать. Если мы добавим достижение к желанию, тогда мы получаем результат. Дай Бог, чтобы мы с вами начали стремиться, отчаянно стремиться, достигать те желания, которые мы имеем. И тогда у нас будет результат. Да благословит вас Господь.